Всем привет! Зараз мы приехали на дачу и вы решили трошечки прогуляться. Вышли в лес э, с человеком и с Даринкой. Альвинка не захотела, сказала, что буду с подружкой сидеть на даче. Ось, про, после такой вашкой, тыжня, вернее не вашкого, а напряженного тыжня, требовало было вести Альвинку до школы. Э, Дариночку до дитячого садочка на адаптацию. Дуже важка адаптація. Даринка зовсім не хочет в садочек. Дуже багато сльоз. Каждый день у нас слезы. Перший день она перший день она зовсім 2-2 години она плакала, она чекала нас и сказала, більше все садочек ходить не буду. Ну то уговорами, какими-то подаруночками, чтобы она пошла в садочек, все-таки удается. И остальный день вчера, получается, пятница, и воспитателька похвалила Дариночку, сказала, что трошечки она ведь и покушала. Ось, вот. а так даже и не садилась не кушать. Вот это вот как взяла свою игрушечку и тримала, и чекала маму с остаток. Ось, вот. и... Зараз вот мы вышли в лес, Дуже богато а у нас соседи забирают грибы. И мы с человеком вырешили прогуляться, чисто отдохнуть. И, мабуть, может быть, что-то мы и найдем какие-то грибы. Ось и трошечки. У меня будет сегодня вот такое дачное видео. Пошли мы в лес по грибы. что найдем. Я вам обовязково покажу. Не расскажу. В принципе, в грибах я не дуже разбираюсь. Ось, ну, подивимся. У нас дуже багато на даче бабушек, которые разбираются в грибочках. Если что, проконсультируемся. Ось как-то так. Ух! Ось так дуже гарно. Дуже такая разрядочка для души. Вообще. Дуже классно. И, кстати, пахнет уже грибами. Можливо, где-то есть грибница. Пахнет, В прошлом... Пахнет, да, мне пахнет, у меня запах грибами. Можливо, есть здесь грибница и... Ось, так, Дариночка. Ну, подивимся. Еще в лес мы не зашли. Идем по тропиночке, но я боюсь, чтобы не было клещев. Спросили у бабушек, говорит, что не мая. Ну, на всякий выпадок попшикались, потому что с клещами в этом нам не повезло. Два клеща я снимала с Альбинки, старшей доночки. И мы пили курс антибиотиков на всякий выпадок. Ось как-то так. Ой, дуже классные березки такие. Классно вообще. А прошлые года, я помню, еще была вагидна, то мы с человеком Буквально, как только приезжаем на дачу, сразу идем в лес и избираем грибы, и избирали шампиньоны. Ось. Самое главное, чтобы мы не заблудились. А. Ну, да. ну, видишь, вышли, а ну якщо, если что, выйдем на дорогу. По дороге будем идти. Ну, вот ну, сейчас, наверное, прошли, там, где... Ось нам попался первый гриб. Честно говоря, мы не знаем, что это за гриб. Ну, уже первый гриб у нас есть. Сейчас я сфоткаю и посмотрю в гугле, что это за гриб такой. очень интересный, Классный такой. Говоришь, не надо руками, а, не и... надо. И... Ой, да, надо решечка пальчиками. Да? Не надо ручками брать. Он здесь ядовитый, нельзя руками брать. У -у -у. Вот такой грибочек вообще, да? его знает? Нашли вот такие два грибочка. Подивилась я в гугле это под березовик. Вот такой грибочек. Ну, будем давиться далее. Можливо щось что-то еще найдем. Вот тут, наверное, Идем далее. Подивимся. Дуже такая классная прогулянка. И заодно, возможно, что-то найдем. Какие-то грибочки. Правда, у меня уже мало зарядки на телефоне. Чтобы, знаете, как самый подходящий момент, чтобы телефон не сел. Даришечка, стой. Все, пойдем за папой. Пошли, ось, там березовый лес такой. Шаша? Я, не нема, Даришка. Нема, не волка, нема, не кабана, нема. Пойдем? Чельки, сверчки. И там, и, там. и там, Там. И там. И там. Угу. Там. Там. И там. Пошли за папой. Папа нас ведет. Пошли. А ось там он далековато уже ушел. Пойдем, а то еще заблудимся. О, папочка наш. честь, нашел грибочки. Зараз мы Подивимся, что там наш папулечка нашел. Идем. Вот еще грибочки. Вот такие. Но их кто-то не снял, потому что он уже червивый. Ну, да. Такой. Ну, Ладно, находимся. Ага, да. Вообще грибочек. Дуже классно так гулять просто шикарно. Мне дуже сподобается такая энергетическая такая разрядка. пусть какая-то ножка. <свистит> Грибочка. Не, не трогай, Дариночка. Нет. Не надо трогать пальчиками. Выходит. Ага, уже кто я, я. Давай я будем выходит, шукать. Выходит, здесь мы да, ну пойдем. Не, Дариночка. Мама, ручки не треба. вот ага, вообще шикарно ось нашли такой правда он уже сухой, но белый гриб, ось такой и еще нашли ось такую не, не, не надо, полянку просто. с такими грибочками а, да. ну, Вот, это вот. Такая. А, такие маленькие грибочки а козельки, а козельки. Ось, вот такие они, Мама, Боже, Смотри, будем Давай. Это, Это у нас грибничка такая, да? Гриночка. не надо топтать ножками. Вот еще грибочек. Но его кто-то выбросил уже. Он трошечки уже суховатый. Да? А, ось еще такой. Ну да, они почему-то уже не успевают вырасти, как засыхают. Ось вот такой стоит. еще. Но ну, ну, вин уже совсем сухой. Древний. Да вот. еще. Вот и грибница. Маленький. Угу. Да он уже все выкинул Сухой сразу Засушенный грибочек да. Ось. Угу. Ой, старешечка Угу Видишь? Да? Да. да. Маленькие грибочки. Я, ищу. Ось, еще побачила. Ось такой гриб. А, но он уже все. кто его выбросил. А, ось еще. грибочек такие. грибочки зараза мишечка, давай сейчас ой нашли ось такой Ща, да, вин уже да большой вин уже старый Такие равно красивый, даже гарный. Ой, Ой ось, еще нашли польский, печерица польский гриб такой. Дуже прикольный. Давай возьмем? Ну, давай возьмем. Только Профиль. треба ножичек, Я чтобы думаю, его что отрезать. Вот эти все грибы просто выкинули. Кто еще там взбирает грибы, балакает? Что, <мирает> Даришечка? Зараз повертаємося назад, ось там такая тропиночка и дуже цикаво так по кругу человек говорит, що цы кабаны семейство, можливо кабанов. Я знаю, что э, здесь есть кабаны. И трошечки мы за раз выйдем из всего лесу, потому что как-то стало не по себе. Ой, еще такая паникеша. Мне показалось, что я почула <чула> кабана. Ну, будем повертаться уже на полянку. Халява Ось мы вообще так зашли дуже далеко. Да, Даришечка? Ну, дуже классно, цикаво, богато грибов. И вообще такое энергетическая такая разрядочка. Ой, снова у нас такие полянка -гребовочка маленький грибочек. А я еще маленький грибочек. Все, уже сухой грибочек. Ручками не прямая, Даринка. Мама! Пошли, пойдем. Вот еще. Зай, вот еще такой грибочек какой-то. А, это, наверное, поганка точно. С такой шляпкой. Ой, смотри. Вот такой грибочек. Да, не, он червивый, не надо. Ой, исчез, знаешь такие подберезники. Не, придем домой, раскрутим. Ось такие. Вообще. Такая полянка. Боже, зай. Ой-ой-ой, тут их богато. Мама, не, не хочешь? зараз будем повертаться до дома, Дариночка. Ось. Я, ага, я. ага. Давай соберем их. еще грибочек, но вин покоцанный поэтому его и не берут. А комары капец просто. Что такое? Ты ось нашли белый гриб такой дуже классный человек знайшов. такой ось такая полянка с такими квиточками дуже гарно выглядает такая полянка среди лесса ось а мы уже повертаємося на дачу. Как завжди в самый цикавый момент, когда мы нашли полянку шампиньонов, печериць, то у меня разрядился телефон. было взять павербанк. Ось и собрали буквально много шампиньонов уже на даче я вам покажу. Сейчас я снимаю на человека телефон. Ось такая очень классная бабочка. Ось. І вже на дачі я вам покажу, що, які гриби ми знайшли. Ось, побачила такий грібоч, такий цвіточок, Дуже гарний. А вам широ дякую за перегляд, Дякую за коментарі. Ось таке у мене сьогодні було. Відео про по лісу. Збирали грибочки. Грибов дуже-дуже дуже дуже багато. Ось. І всім дякую. До скорих зустріч. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. Всім пока! Ось. Пойдем. Ось який цвіточок. Давай сорвем. Ось таку квіточку. Давай. Дуже гарна квіточка Concrete warm under my bare feet Crowds moving like a heartbeat skipping stones in city stream sweet fine Let's write a new story Leave nice. the old behind

Тут и белые грибы, и подберезовики, и ось такую шампиньоны, ось такие. Дуже, дуже много грибов. Ось такие. Зараз мы шампиньоны отварим и пожарим. А ци грибочки мы замаринуем. Ось такой белый грибочек.